Итак, как и чем отпилить детали из газобетона? Газобетон у нас 100 мм. Значит, существуют, безусловно, ножовки по газобетону. Они у нас есть, но не на этом объекте. То есть мы не взяли. Можно использовать обычную ножовку по дереву с крупным резом. Она тоже будет пилить. Правда, бывает так, что потом там закусывает, начинает эти зубья замыливаться вот этим газобетоном. Приходится подчищать. Иногда даже мы берем старую, уже ненужную ножовку и болгаркой и диском по металлу просто делаем своеобразные такие зубья, то есть пропиливаем, можно сказать, вот эту ножовку, чтобы были крупные зубья. И тогда газобетон тоже хорошо пилится. У нас на этом объекте вообще нету никаких ножовок, мы все забыли. Поэтому есть другой еще вариант. Ставим на болгарку диск по кирпичу, по камню. Он делает пропил приблизительно 3-4 сантиметра. То есть за раз вы насквозь не отпилите. Проходим по риске с одной стороны. Стараемся, если вот у нас эта деталь, и она нам нужна, диск ведем таким образом, чтобы вот эта рисочка, она как бы оставалась. Соответственно, вот эта деталь нам нужна. Здесь пропиливаем таким же образом, чтобы вот рисочка еле заметная оставалась. То есть пропил вот сюда, где не нужно. Потом, собственно говоря, переворачиваем. Здесь я уже сделал также разметку. И здесь пропиливаем два пропила. Стукнули, у нас вот эти детальки отвалились. Если на деталях есть какая-то выпуклая часть, ее просто болгаркой мы подтачиваем, подчищаем. И прежде чем укладывать на клей для газобетона, мы корщеткой вот этот резанный край подчищаем от замыленной вот этой пыли. Если как бы нарезанный край сразу же нанести клей и все это дело склеить, соединение будет ненадежное. То есть обязательно нужно почистить и даже еще увлажнить губкой, чтобы было все крепко. Здесь маленький совет дам еще. Старайтесь всегда упростить свою работу. То есть вот, допустим, на этом объекте здесь нет особо столика, а может и где-то и есть. Мы взяли, вот тут рядом лежали поддоны, сделали вот такую стопку. У нас получился импровизированный столик. И Михаил сейчас будет пилить не на корточках, не на коленках. Спокойно стоять, не напрягается, все четко, все ровненько. То есть и вам советую вот такие мелочи в работе использовать, чтобы не так сильно уставать на работе и производительность труда была бы выше. Можешь. Вот и все отлично. Можно и так стукнуть. А сейчас вот этот бугорок подточи. Вот у Михаила немножко не получилось под 90 градусов, поэтому он сейчас будет больше стачивать. Кстати, после болгарки резанный край идеально чистый. И вот здесь уже что-то подчищать корщеткой совершенно не нужно. То есть я вот если рукой сейчас провожу, на пальцах вообще пыли нет. А от ножовки всегда здесь все замылено вот этой пылью. Так что вот достаточно быстро. Миша, ты устал? Нет. Ну, вот. А бывает так, что ножовкой дрюкаешь ее, дрюкаешь туда-сюда, ее еще все время зажимает, потом ножовку куда-то в сторону уводит, и в итоге все равно потом ты болгаркой подчищает, потому что здесь все такое кривое получается.
Здесь мы, ребята, поступили следующим образом, чтобы с каждой вот этой деталькой не бегать на улицу туда-сюда, там разметку одной детали, второй. Мы здесь посчитали, у нас тут 8 рядов, то есть 4 ряда одного, 4 ряда другого. Все размеры сняли, на бумажку перенесли, и сейчас будем делать сразу же все детали. А вот уже последний ряд, там получается 9-й, посмотрим, что у нас останется. Может быть, как раз газобетона только-только, и мы его там вообще кусочками наберем. Его все равно видно не будет. Либо же, если на последний 9-й ряд совсем мелочь останется, то мы тогда в 8-м ряду пустим, или в 7-м ряду пустим кусочками, а уже завершение вот этой стеночки более крупными деталями. Замешиваем раствор для газобетона. Раствор не должен быть слишком жидкий и в то же время не должен быть густым, чтобы легко наносился на камень и прижимался друг к другу. Вот такая вот консистенция, самая оптимальная. Поверхность почистили, убрали от пыли, подготавливаем газобетонные блоки. Берем блок и просто стряхиваем пыль с поверхности. Обычным шпателем наносим раствор. И ставим блок на место. И слегка прижимаем. Далее укладываем длинный блок. И к следующему блоку мы прижимаем, чтобы раствор у нас выдавился и площадь соединения была большая. Вот где-то так. Проверяем плоскость по уровню. Здесь все отлично. И здесь также проверяем плоскость и уровень. Все идеально. Не забываем проверять вертикаль. Здесь тоже все отлично. Ну и соответственно вертикаль этой стороны. Тоже все отлично. Первый ряд газобетонных блоков уложен. Таким же способом мы повторяем все остальные ряды, только уже с перевязкой. Вот эти все швы, мы их промажем, когда будет уже собрана вся стенка. Помимо обычного уровня, также мы используем еще и лазерный. То есть проверяем лучом вертикальность стенки. В процессе кладки блоков можно сделать небольшую паузу, чтобы верхние ряды схватились и уже не шевелились. Тем временем замазать все вот эти вот шовчики, чтобы было все крепко. Также мы по традиции не забыли подложить монетки. Здесь у нас основных 3 угла, 3 рубля серебряных под каждый угол. Сейчас Михаил швы вот эти заполнит, кроме последнего ряда, и будем продолжать стенку поднимать. Вот как раз, ребята, мы дошли до этого момента, где стенка у нас уходит. То есть в начале нашей работы я говорил, что нужно обязательно проверить вертикальность стен. Мы проверили с вами и обнаружили, что внизу стенка, ну, как бы уходит там на 6-7 миллиметров. И, соответственно, внизу мы сделали зазор побольше, там 8, да, где-то миллиметров. Идем, поднимаем камеру и, соответственно, видим уже вот в этом месте у нас зазор здесь, ну, где-то там
2,5, наверное, миллиметра. То есть, если бы мы с вами не проверили, то стеночка из газобетона в этом месте бы уперлась, либо пришлось ее делать кривую. А так у нас все продумано и все ровно. А мы все выше и выше. Уже вот такой небольшой козлик подготовили. Михаил сейчас. Меняемся местами. Михаил любит там на высоте работать. Честно признался. Где сложнее, там и Михаил. Стеночка готова. Швы заполнены. Высота стенки приблизительно на 8 сантиметров выше самой облицовки. Здесь есть еще пространство до потолка, но пока еще не решили, будем ли мы поднимать ближе к потолку, либо стеночку оборвем здесь. Уже организовали себе освещение, темнеет сейчас быстро. Начинаем подготавливать первый ряд облицовки. Рабочий день на сегодня подходит к завершению. Значит, по приезду, а это было где-то в часов, наверное, в 12. К чему я рассказываю, чтобы вы, друзья, могли прикинуть, сколько времени занимает вдвоем монтаж, сборка, вот все эти подготовительные работы. То есть приехали мы на объект где-то в 12, перекусили и сразу же стали работать. Усилили основание под фанерой, фанеру сняли, положили дополнительную дюймовку, закрепили, также выпилили, сделали разметку, выпилили ЦСП, построили стеночку из газобетона и уже понемножку начали собирать облицовку. По поводу облицовки, значит, вся облицовка, она полностью на производстве уже изготовлена и собрана насухо, поэтому все детали имеют свои номера. Также к облицовке прилагается схема, то есть когда мы делаем в мастерской, мы то же самое повторяем, то есть используем различные вот скобы, всякие шпилечки, планочки, чтобы облицовка могла насухо собираться. Значит, поставили первую деталь, отверстия не было, то есть я специально отверстие не заказал, так как не знал точного размера, какая будет решетка. Здесь уже по месту мы отверстие выпилили под решеточку и, соответственно, начали собирать первый ряд и второй ряд вот уже с выступающим таким элементом. Здесь у нас основание для установки чугунной топки Кэдди 205. Поэтому я считаю, что сегодня мы с Михаилом прилично сделали. Можно и отдохнуть. Ну, завтра будем ставить тяжеленную топку сюда. Покажу вам весь этот процесс, как это все будет происходить. В общем, все. До завтрашнего дня.